І, звичайно, цікава цікавий ваш погляд на ситуацію на фронті наразі, тому що лунає в заяву, зокрема, і головком Олександра Сирського про те, що ситуація на запорізькому напрямку погіршилася, і росіяни там захопили три населені пункти. А подекуди намі нам якби довелося відступати. І от військовий Станіслав Бунятов він пише про те, що обвал фронту очікується на правому фланзі Запорізької області, і це буде подібне до того, що сталося на Донбасі після Авдіївки. Да, то, Тут уже можно говорить про обвал, чи ще ні? Да нет. Ну, обвал это когда там посыпались, и противник остановился там, где сам решил устанавливаться. Э, в этом плане это не обвал. И как бы у нас обвалов, я вообще не помню, чтобы у нас где-то был обвал. Ну, не считая, там февраля 22 -го. То есть к нашим войскам этот термин не применим Дело в том, что Южные театры действия, действий, вот эта вот Запорожская область, восточная ее часть, ну как бы крайне неудобный для нас театр военных действий. Ввиду тотального превосходства противника в большом воздухе, активного применения авиабомб вот и невозможности нами противодействовать этому типу вооружений на таких открытых участках местности, как на, как в приазовье, речь идет о приазовье, противник заведомо имеет превосходство и тут с этим мы ничего не можем сделать, потому что наши партнеры не обеспечили нас не предоставили нам э, оборудование, которое можно противостоять этому огневому воздействию. Дело в том, что спрятаться там негде, там жиденькие посадки между обширными полями, э, очень маленькие населенные пункты, которые практически сносятся несколькими авиабомбами, засыпаются все подвалы, ну там даже не подвал, там погреба это, как вам сказать, это же не Западная Украина, это Восточная Украина, тут немножко строения такие более хлипкие, чем там в Центральной Украине, на Западной Украине. То есть погреба такие легенькие, присыпанные сверху землей, там через доски. Ну, короче говоря, удерживать такой населенный пункт, в котором там 10-15 хат, когда у противника авиация, под рукой, и он совершенно не стесняется ее применять, достаточных для продвижения на объемах. Если бы мы там нагнали войск, они бы нам все эти войска там закопали. Поэтому мы вынуждены постепенно отходить. Единственное, что мы можем сделать в таком театре военных действий, это держать перед противником килзону тотальную, чтобы он не мог продвигаться на технике глубокими прорывами, а то пол пешком от посадки к посадке, теряя пехоту под огнем нашей артиллерии и ПВ. То есть это вот единственное, что мы можем вот в тех степях сделать. Следующий рубеж обороны, за который мы там можем зацепиться, это гуляй поле и речка там, которая через гуляй поле проходит. Я не помню. То есть там э, достаточно крупный населенный пункт, в котором, в принципе, можно держаться. Пока, опять а же, вас... повторюсь, сегодня снесут э, с лица земли кабами, если мы так и не найдем способ, как им, им противостоять. Э, повторяюсь, единственное наш метод ведения боевых действий это создание киллзоны перед, не перед, а... Э, которая будет препятствовать э, противнику продвигаться быстро. Ну вот как-то так. Как ил создают коллективы, ну вот там по два, сейчас уже реже по три э, бойца, которые управляют э, разведдронами и FPV-дронами. Вот. То есть наводят артиллерию на противника, который пытается продвигаться и поражают одиночные цели своими средствами поражения, которые у них под рукой. Там всегда стопочка их вишек там, заряженных там, противопехотным боеприпасом, там, осколочным и там, кумулятивным для если появится бронеобъект. Но как-то так. То есть вот там мы обречены, потому что у нас с воздухом вопрос не решен. Сколько вы там войск не загоните, они их сначала закопают, авиация, и потом все равно пройдут дальше практически с таким же темпом. Поэтому Я... так, такой, театр военных действий. Да. Так, я уточню, вы сказали, что ситуация саме такая, потому что партнеры нам не дают необходимое озброєння номенклатура. И можете объяснить, а что саме находится в на увазі и почему не дают, как вы считаете, на четвертый год полномасштабное вторгнення? Ну, это долгий вопрос, потому что у нас разные цели и задачи с союзниками, точнее с партнерами. Нет у нас союзников у партнеров, задача измотать Россию. А для этого, как бы, война должна продолжаться. У партнеров задача, чтобы мы не рухнули, а для этого нам надо кое-что давать. Ну, правда, вот Трамп озаботился окончанием войны, но при этом он, очевидно, не настроен на, на полный разгром российской армии. То есть он тоже в этом не заинтересован, по каким-то своим геополитическим причинам. Uh, то есть у нас разные интересы, и именно разность этих интересов не приводит к тому, что нам предоставляют оружие, с помощью которого мы сможем разгромить российскую армию. А если мы получим превосходство в воздухе, то мы реально сможем это сделать. Но есть определенные причины полагать, что у Трампа uh, обрывается терпение, и нам такие подобного типа вооружения будет предоставлена. И к весне мы сможем развернуть ситуацию обратно, если Путин не примет решение о прекращении огня. Точнее, о принятии предложений, которые ему озвучены американской страной. Вы сказали, развернуть ситуацию назад в основе. С чего мы это на увазе? Ну, противник потеряет превосходство в воздухе, а мы на определенных участках можем его ее себе обеспечить. В этом случае фронт покатится в обратную сторону. И самое удобное место, где это возможно, это как раз вот тот самый Приазовский театр военных действий. Где у кого большой воздух, кто-то и обречен наступать. Але якщо у Трампа не лопне терпіння, так, про яке ми вже говоримо дуже багато в наших ефірах, і не буде цієї необхідної озброєння, що тоді, виходячи із сьогоднішнього театру бойових дій, до якого тоді миру нас можуть змушувати? А... Но пока то, что я вижу, и владею инсайдами, говорит о том, что таки терпение лопнуло. И к весне ситуация поменяется. Я имею в виду на поле боя уже. Просто это не так. Вот сегодня решил, и завтра поменялось. Нет, это процесс длительный. А Во-вторых, если не решит, давайте рассмотрим этот вариант. У нас останется вот на таком театре военных действий э, наносить максимальный урон противнику стараясь максимально сохранить свои войска, отступать до позиций, которые удобно оборонять. такие позиции есть. То есть они не каждый километр, и вот на этом театре военных действий не каждые 10 километров. То есть следующий удобный рубеж обороны, я там внимательно позавещал карту, и спутниковые слои, мне видится это гуляй поля И река, которая протекает через Гуляй-Поля, я название что-то вылетело из головы. Вот. То есть вот там это реально. Так, задержать их надолго. Но опять же, не навсегда. Потому что имея такой запас авиабомб и такое превосходство в авиации, рано или поздно гуляй поле превратится в маринку. Ну, то есть просто в груду щебня, и обороняться там тоже будет невозможно и противник, но тем не менее там противнику надо все-таки реку форсировать. Э -э, для этого надо выбрать сезон, когда эта река будет неполноводная, там и так далее. Ну, у нас же там килзона будет. То есть вот, например, э -э, Оскол, да, противник сформировал у нас на Осколе э -э, севернее Купинская плаздарм, и до сих пор туда ни одного миномета не притащил. То есть то, что вот бойцы на горбу притащили там на лодочках форсируя оскол, вот тем и воюют там, и там пытаются заполнить э, Купинск, Северный Купинск, своими пехотинцами, которые проделали длинный технический путь. Э, ну вот здесь тоже есть река, она достаточно полноводная, по крайней мере, до лета. Ну а летом она там подсохнет сильно. И тогда, может быть, им проще будет форсировать и, и там, что называется, пешим поконом. Тогда э, будет тяжело. Ну, то есть это вот затяжная история. При этом Россия теряет ресурсы постоянно, каждый день. Вы представляете, каждый день они теряют три батальона штурмовиков. Но ни одна страна, даже Россия, не выдержит это там, бесконечно. Поэтому иссякнет она. Знаете, это просто наша задача на Не иссякнуть раньше. Вот, вот это главная задача, наше самое узкое место. Просто, как говорят наши военные, так вот, они уничтожают такую большую количество россиян ежедневно, а они просто брутые-брутые и не знаем, откуда они вообще берутся, ну, то есть, эти Ну, вы же понимаете, что они там... Э, Путин это не орфинджуз, да, и не делает там своих деревянных солдатиков из дерева, там, то есть, они все равно заканчиваются. Вот, и каждому из них денег надо дать, иначе он не пойдет, они же наемники все, наемная армия не будет воевать без денег. А если он начнет мобилизовывать, то эта армия э, совсем не будет боеспособной. Вот мы, кстати, вот на днях тут я с несколькими побратимами созвонился в течение там пару дней. Mm -hmm. У всех одна и та же такой такая картина. Качество пехоты противника просто удивительное. Удивительное в том плане, что они прутшую глухонемые, э, при этом э, в глазах какая-то пустота, то есть они когда берут пленных, такое ощущение, что он, э, ну, что у него мозги не кто-то Какие-то зомби, да. То есть э, вот они идут там куда сказать, вот, но представляете, им там 4-5 дней идти пешком, на себе все тащить, там еду, воду, э, и, и вот они по одному, по два бредут. И наши их ликвидируют, так находят, он сидит такой уставший, да, там видит, дрон летит, он на него там посмотрел, там, и ноль эмоций. То есть это прямо зомби-апокалипсис какой-то. То есть эти люди, называть их войсками, ну, как-то сложно. Один мой товарищ выразился, что вот, ну, он там ликвидирует каждый день большое количество пехоты противника, он говорит, это, типа, брат, это не охота, это браконьерство потому что они вообще никакие. Ну вот уже вот такое, таким качеством пехота воюет противник. Ну вот надо, значит, заниматься этим проконьерством, пока или не кончится эта дичь, что на нас лезет, или не кончатся деньги, за которые он эту дичь нанимает. Ну вот как-то так.